плохо закреплены какие-то металлические компоненты, да, механизмы трансформации. Вам ее привезли, вы ее поставили, все хорошо, она вам радует ваш глаз. Действительно ли это является производственным недостатком, либо же это следы уже его интенсивной эксплуатации. Нужна помощь специалистов. Здравствуйте, меня зовут Чертов Никита Сергеевич, я являюсь исполнительным директором Архангельского бюро оценки. Сегодня я хочу поговорить с вами о такой замечательной вещи, как диван. Представьте себе такую ситуацию: вы купили новый диван или новую кровать, вам ее привезли, вы ее поставили, все хорошо, она вам радует ваш глаз. Вдобавок вы пригласили девушку, вроде бы все хорошо, у вас романтический вечер. Он подходит к концу, вы перебираетесь на ваш новый диван, подходит кульминационный момент, и в это время вы слышите вот такой звук. Alright, put it on. Tell me what you hear. Dogs. Cat. Да, согласитесь, данные звуки не очень благоприятны для романтической обстановки, поэтому давайте разберем вообще порядок действий ваш, когда вы обнаружили данный недостаток, и рассмотрим варианты, то есть когда вы можете обратиться к нам и чем мы сможем вам помочь. Может, поможем вам? Скрипит у нас в основном это конструкция дивана, то есть это плохо закреплены какие-то металлические компоненты, да, механизмы трансформации, либо же это неправильная сборка на заводе, то есть где-то у нас компоненты трутся друг от друга, либо же это нарушение целостности каких-то элементов отдельных, то есть пружинный блок, может быть ламели, если у вас диван с ламелями, ну, либо кровать, это может быть, не обязательно может быть диван. Возникает вопрос, а что делать? А вот тут-то и появляются те, кто подскажет, что делать. Вы приходите в магазин, пишите им претензию, что вы купили диван, вас все устраивает, но он имеет недостаток такой в виде скрипа, соответственно, как показывает практика, магазин вам отказывает. Почему? Потому что магазин аргументирует это тем, что скрип не является дефектом. В данном случае я вам советую сразу же не верить на слова магазину, потому что, во-первых, скрип у нас может происходить в результате различных факторов, и, соответственно, для того, чтобы определить данные факторы, вам нужна помощь специалистов. Соответственно, данных специалистов вы можете найти в нашей организации, позвонив по указанному ниже телефону. Вы же профессионал! Подтверждаю. Наши специалисты вас проконсультируют, мы выслушаем вашу ситуацию, попробуем разобраться. То есть при необходимости мы организуем выезд к вам, нашего эксперта, чтобы он уже подробно осмотрел ваш замечательный диван и, то есть, указал, действительно ли это является производственным недостатком, либо же это следы уже его интенсивной эксплуатации. Я вот ничего не ломал. Ничего не ломал. Честно. На данный момент консультации все в нашей организации совершенно бесплатны. То есть вы можете позвонить с любой интересующей вас проблемой, мы вас выслушаем, проконсультируем. И также на данный момент действует у нас специальная акция. Ниже вы видите промокод, назвав который, обратившись в нашу организацию, после соответствующего анализа документов вы можете получить экспертное заключение совершенно бесплатно. Как это работает? То есть, если при анализе недостатков вашего товара мы видим, что все условия подходят под действие нашей акции, то для вас мы сделаем исследование и экспертизу совершенно бесплатно. То есть на первоначальном этапе вы денег нам не платите. Я не хочу ни копейки платить. Ознакомиться с условиями акции вы можете подробнее в описании к данному видео. Обязательно подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Я с вами прощаюсь. Всего доброго.